Какой классный у нас сегодня получился красавчик. И что я в тебя стал сразу такой влюбленный? По этому поводу обязательно, друзья, попрошу вас поставить вот такой вот лайк авансом. А также попрошу вас подписаться на канал. Подписчиков мы очень сильно любим. И не просто любим, а подписчикам делаем очень серьезные скидки. Да ладно! На сегодняшний день скидка составляет 10%. На дороге не валяется, пожалуйста, подписывайтесь. Обратите внимание, как шикарно смотрится белый цвет. Роскошно, презентабельно, нарядно. Даже среди вот нашего вот этого вот рабочего бардака, кто не знает, это у нас сборочный зал при производстве каминов. Мне сказали, что здесь все есть. Я не верю, конечно. Здесь действительно много всего есть. Здесь камины собираются, готовятся к отправке покупателям. И здесь мы прям снимаем для вас такие видео в прямом эфире. Я думаю, легко вы сможете представить, как это будет смотреться у вас дома. Данный камин называется Бруклин. На нашем сайте можете прям по-русски в поиске товаров набрать Бруклин, и вам все варианты их выдаст. Либо внизу под видео, как обычно, будет ссылка именно на данный камин с ценами, с характеристиками, с размерами, а также ссылка на все другие камины из серии Бруклин. Бывают они очень разные. Вот это, например, 2 метра, вот он сейчас без очага стоит, а здесь ширина 1,40 м. Это по низу, где такая вот у него площадочка. Фишка у данного камина, отличительная такая особенность, это эффектные накладочки такие, видите, она довольно высокая. Еще обратите внимание, что камин хоть и белый, но материал разный. Центральная часть — это белая эмаль, гладкая, без фактуры дерева. А вот эти самые накладки, присмотритесь, видите, это белая эмаль по шпону дуба, то есть со структурой дерева. Телефон, может быть, это не показывает. Вот сейчас вот сверху хорошо видно. Смотрится очень здорово. Да, гладко рассказываешь. Дальше. Еще здесь очень интересно у нас стоит очаг. Очаг — это где горит огонь. Я сам был, огонь сейчас потух немного, хотя дым еще идет иногда. В каждый свой камин мы предлагаем несколько вариантов. Все по ссылочке можете посмотреть. Есть подешевле, подороже, с разными эффектами. Это вот стоит такой средний по цене очаг, называется он Сапфир. Самый новый на сегодняшний день, самый навороченный по функциям, по эффектам. Если вы присмотритесь, вы увидите очень красивое пламя. И в качестве декоративного топлива здесь используются кристаллы. На этот очаг я уже делал недавно обзор. Подробно все вам снимал, показывал. Тоже внизу там под видео смотрите. В комплекте у него идут также вот такие вот дрова. Снимается стеклышко. И можно использовать его как обычный дровяной камин. А кто хочет что-то такого необыкновенного, тогда, пожалуйста, раскладывайте кристаллы и наслаждайтесь. В комплекте идет вот такой вот пультик, огромное количество настроек. Сколько? 36. Немножко я побалуюсь. Ну, подробности смотрите в описании. Цвета мы делаем любые, размеры мы тоже делаем любые. Вот, например, у Бруклина, который побольше, можно сделать вот такую вот особенность. Скрытые дверки по бокам. И у данного камина тоже можно сделать за небольшую отдельную денежку. Пожалуйста, звоните, пишите. Мама дорогая? Нет, А что? из министерства. Из министерства. Да-да? Внизу будет телефон. Зовут меня Антон. Все мы с вами обсудим. Какой размер, какой очаг. С дверками, без дверок.
и сделаем. Цвета эмалей. Все вы, наверное, знаете каталог RAL. В каждой краске есть четырехзначный номер. Пожалуйста, можете нам сказать, и мы сделаем нужный цвет. А также любой делаем цвет дерева, светлый дуб, темный дуб и так далее. Присылайте фотки с вашей мебелью, и мы вам подберем нужный цвет. Спасибо, что посмотрели. Ждем ваших заказов. Всего вам доброго.